Кедровое масло – это источник полинасыщенных жирных кислот классов омега-3 и омега-6 растительного происхождения. Живица повышает иммунитет, защищает от серьезных простудных заболеваний и гриппа, способствует повышению защитных сил организма, влияет на укрепление сердечно-сосудистой системы, стимулирует кровообращение и восстановление обменных процессов головного мозга. В упаковочке у нас идет 90 капсул по 300 мг. Способ применения: 3-5 капсул один раз в день, запивая стаканом воды. В каталогах Faberlic вы всегда найдете живицу по очень привлекательной цене – 499 рублей. Для зарегистрированных покупателей скидка 20-26%.